Здравствуйте, мои дорогие, любимые, с вами снова Карина. Сегодня мы погадаем на замечательную тему, а что скрывает от вас загаданный человек, какая у него от вас тайна. И гадать я буду на золотом таро Арт Нуво. У нас с вами будет 3 позиции. Можно загадывать 3 разных человека. Видео всегда актуальный момент, когда вы его смотрите, даже если оно записано много лет назад. Вы его нашли на просторах интернета, и значит оно актуально для вас прямо сейчас. Смотрите, какие у меня золотые карты красивые. Представляете, я сегодня узнала в Инстаграм, как сделаться резко молодой. Резко и неожиданно для себя. Смотрите, оказывается, если ты носишь волосы вот так, вот как не на прямой пробор, а вот так, да, то это значит тебе глубоко за 30. Если ты носишь волосы вот так пополам, значит ты молодая. Пользуйтесь этим лайфхаком. Итак, первая карта покажет состояние ваших отношений на сегодняшний момент времени. Ну а дальше мы будем смотреть, а что скрывает от вас загаданный человек. Теперь я молодая. Теперь я уже не баба Карина. У меня волосы пополам. Вот так. Очень все удобно. Не надо делать подтяжку лица, не нужно вставлять филлеры, не нужно делать уколы гиалуронкой. Раздели волосы пополам. Итак, выкладываю 3 карты, 3 позиции. Первая, вторая, третья. Первая, вторая, третья. Те, кто еще не выбрал, ставьте на паузу, выбирайте, а потом переходите на свой тайм-код. А мы с вами начинаем с самой первой позиции. Остальные я пока убираю в сторону. Так, чтобы мне не запутаться, я вот так положу. Вот вторая, а вот третья, да? Состояние ваших отношений на сегодняшний день – это иерофант по первой позиции. Ну, это какие отношения? Может, вы загадали своего обычного друга, да? Или подругу. Вы просто дружите. Иерофант очень часто это показывает. Но также он показывает брачные, супружеские или очень серьезные отношения, когда люди, ну, допустим, готовятся к свадьбе, или они живут вместе, да, то есть вот такая карта, очень серьезная. Это платонические чувства, платоническая привязанность, а также традиционные всякие отношения, брак по религии и все такое. Но если вы еще ничего такого с человеком, да, то эта карта говорит о сильных чувствах к вам, но это скорее не такое телесное влечение, да, а именно моральное. То есть когда у вас есть общие интересы, там, когда вы больше-то именно как друзья какие-то, да, как друзья, а не как любовники, например. Но карта, она хорошая в плане, если у вас серьезные отношения. Хорошо. Давайте посмотрим, а что скрывает от вас этот человек, да? Сначала, какие у него к вам чувства, скрытые в подсознании, есть, посмотрим. Его чувства к вам в подсознании. Итак. 15-й аркан. Так, мои дорогие. Ничего не понимаете, да? Вот 2 противоположные абсолютно карты. Состояние ваших отношений – это чуть ли не дружба, да, там, платоническая любовь или такие чопорные, брачные там, да, отношения серьезные или там совместное проживание. А это совсем другое. Это телесная страсть, это сильное влечение, и вплоть до того, что человек очень сильно подсознательно к вам привязан, прям-таки от вас зависит очень сильно, постоянно контролировать вас хочет, очень ревнивый, подсознательный человек, собственник, кто даже именно в телесном смысле очень сильно к вам привязан, да, и в итоге этот человек даже может иметь какие-то странные наклонности, хотеть на вас какие-то эксперименты такие недвусмысленные проводить. Поэтому я вам так скажу, что это очень интересные карты получились. Одно дело то, что на поверхности в ваших отношениях, а другое дело, что человек скрывает в своем подсознании. То есть подсознание его говорит вообще обратное, да, что у него там к вам
сильная привязанность, влечение и желание с вами буквально все попробовать, ну, чтобы вы ему отвечали взаимностью, чтобы вы там тоже пылали к нему, испытывали очень сильные, будоражащие разные чувства. То есть вот такая темная страсть у него в подсознании к вам. Это первое, что он уже от вас точно скрывает. Хорошо. А есть ли у этого человека какой-то секрет от вас? Ну вот тайна, что он скрывает. В принципе, не в чувствах, а вообще. Давайте посмотрим. Давайте посмотрим. Девятка жезлов. Девятка жезлов – это карта, показывающая, что человеку очень сложно. Он скрывает сложности своей жизни. Что он на самом деле, ну, то ли болен, то ли перегружен в жизни. Давайте уточнять. Маг. Девятка жезлов и маг. Этому человеку хотелось быть более активным в жизни, самостоятельным, буквально творить какую-то свою реальность, что-то делать очень важное в жизни. Но у него что-то не получается, и ему все в этой жизни дается с ужасным трудом. Понимаете? Все. Все, что он, даже если у него уже есть что-то, это далось ему уже очень трудно. А если у него ничего нет, то это просто потому, что у него в жизни ужасные постоянные препятствия. Он как бы, знаете, как очень хотел бы взять свою жизнь под контроль, но он невезучий человек совершенно, на самом деле. Невезучий, но у него упертый характер, и он хочет в жизни настоять на чем-то одном. Вот он куда-то, знаете, уперся, как будто бы. Видите, рыцарь кубков. Я иду по пути своего сердца. Я хочу в жизни настоять на чем-то своем одном, во что я когда-то уперся, и мне показалось, что вот это и есть мой путь. Причем не факт, что человек прав, но он хочет именно этого добиться, да? Именно этого достичь в жизни, понимаете? Вот чего-то, что он очень наметил вот для себя. Хотя это дается как раз-таки труднее всего, и вообще, может, это и не его, потому что, столько препятствий для этого, да. Ну, а если это его, то это, значит, какая-то кармическая связь с этим делом, и, соответственно, отказываться от этого он не собирается, в принципе не собирается отказываться. И, может быть, он скрывает от вас тот факт, что он, например, не собирается делать что-то ради вас или вообще ради кого бы то ни было в жизни, а хочет сделать вот это что-то для себя, да, пробиться именно в эту нишу, вот, но это именно ради самого себя, вот так. То есть, по сути, человек скрывает свою какое-то, свою отделенность от других людей, свой некий эгоизм, да, и вот это какое-то, принципиальность свою, принципиальность. С другой стороны, видно по картам, что у него есть к вам чувство, да, у этого человека. У этого человека явно есть к вам привязанность, любовь, вот, романтика, страсть, влечение. Но характер очень тяжелый у этого человека, очень. И он, знаете, в жизни имеет некую идею фикс, вот я это так называю. Девятка жезлов, она такая. Она говорит о том, что человек когда-то себе задался целью, еще, может быть, в детстве о чем-то, да. И у него эта идея фикс, она просто застряла в голове, понимаете? Она просто у него поселилась, и он не может ее оттуда даже вытащить. У него зацикленность на чем-то очень сильная. Вот так. Ладно бы на том, чтобы стать богатым. Вам бы тогда крупно повезло. А если нет? А если другое что-то? Например, там, не знаю, построить приют для собак. Вы оттуда точно уже ничего никогда полезного. Если только вы тоже не хотите построить приют для собак, да? Или для кошек. Тогда вы разделяете с ним общие идеи, и все, это классно. А если вы этого ничего не хотите, а он хочет, или, может, он хочет в жизни кому-то отомстить, кто обидел его там в детстве еще, понимаете? И он пока этого не сделает, он будет всеми силами стараться, упираться в это, а вы сбоку припека. Вот. Поэтому тут надо быть очень внимательным в таких отношениях. Давайте посмотрим будущее этих отношений. То есть, понимаете, вот эта фиксация человека на чем-то одном, она не дает ему
как будто бы возможности жить нормально. А раз она не дает ему возможности жить нормально, вы вместе с ним, если зацепляетесь за этого человека, тоже не можете жить нормально. Понимаете, о чем я? То есть он тянет вниз как себя, так и вас. Будущие отношения, 8 пентаклей. Над такими отношениями надо работать или работать совместно. Ну вот, кстати, похожие карты, да? Какие-то стабильные, чопорные, не знаю, отношения спокойные слишком, серьезные, может быть. Если у вас брак, так и продолжится все. То есть то, что у человека внутри, вряд ли он достанет на свободу, да? Но при этом, если работать над этими отношениями, то можно все же в чем-то преуспеть, да? Опять же, рыцарь пентаклей. Я не вижу здесь в будущем, чтобы отношения были яркими, например. Я вижу стабильные, дружеские, брачные, вот какие угодно, но не страстные отношения, нет. Именно какие-то средние, что ли, бытовые, как сказать, может быть, отношения рутинные, скучные, слишком обычные, без приключений. Хотя и этому человеку внутри очень хотелось бы, на самом деле, в подсознании всех этих приключений, которые все хотят, и всех этих эмоций, да, которые все хотят. Но вот не судьба. То есть пока вы его... Давайте совет. Вот если вы хотите больше эмоций в этих отношениях, какой совет лучше взять, да, для того, чтобы расшевелить эти отношения? Давайте посмотрим. Видите, 3 пентаклей. То есть вам с этим человеком все-таки нужно разделять его интересы. Быть одной командой в любом случае. Иначе вообще ничего не сваришь там с ним. Никакой каши. И поддерживать его всячески, восхищаться им. Может быть, надо достигнуть вместе с ним того, что он зафиксировался, чтобы он от этого отстал уже, да, и тогда уже жизнь его пойдет дальше. Вот так. Ну, вот такой интересный ответ у нас получился по первой позиции. Хорошо. Переходим к позиции номер 2. Итак. Отношения сейчас – это 9 пентаклей. Кстати, карта неплохая. Она показывает спокойные, приятные отношения, где именно может идти общение по переписке, сообщения всякие там в WhatsApp, по звонкам. И даже люди могут и видеться, но в то же время очень часто, когда они не рядом, они постоянно общаются по интернету, чтобы друг друга поддерживать. Вот такая у нас карта. Карта иногда показывает, что у человека есть зона комфорта, в которой он находится, живет и все такое. И если даже вы с ним общаетесь, там, встречаетесь, но этому человеку трудно вас пустить в эту зону комфорта окончательно. То есть для этого нужно какое-то время, чтобы человек вам доверять начал и пустил вас в эту зону комфорта. Может быть, вы живете вместе, и тогда это общая зона комфорта, но вы тогда в этой, как сказать, квартирке или доме там закрылись, да, и получаете только сообщения извне, а ваш общий мир никого не пускают, да, вы не пускаете никого в ваш общий мир. Ну, в принципе, это тоже неплохо, особенно если людям в этом плане довольно удобно, да. Хорошо. Сначала посмотрим, какие чувства человек от вас скрывает внутри себя. Я не могу смотреть на этот пробор, где я сделала типа молодая. Ну, а что? Вот, кстати, оцените. Стала я моложе с пробором. Хорошо. Что человек скрывает в подсознании? Чувства у него 5 жезлов скрытые к вам – это конфликт. То есть, да, сейчас все мирно, хорошо, приятно, классно и это, но внутри человек с вами спорит, хотел бы поспорить, подраться, поругаться, что угодно. То есть буквально ему очень хочется вам нападавать за что-то. Возможно, вы часто обижаете этого человека и дерзите, но он вам в жизни не отвечает, а отвечает в своей голове. Да? Наверное, с вами опасно спорить, вы можете нападавать ему сковородкой по голове, и поэтому он все это проговаривает внутри себя. Хорошо. Что там еще? Король мечей. Извиняюсь, чуть его королем кубков не назвала.
Король мечей. Король мечей показывает, что этот человек на самом деле более правильный в своем подсознании, там, да, и где-то внутри себя, более чопорный, очень трудно пускает людей в свое личное пространство, и поэтому не хочет спорить с вами, там, разрушать отношения, потому что потом ему будет сложно найти кого-то еще. И, соответственно, у него в подсознании желание с вами, конечно, поругаться, подраться, может быть, вас набить, там, что угодно, но этого не сделает, потому что потом ему нужно будет снова нарушить свои границы, чтобы пустить туда кого-то. Проще потерпеть вас. Проще вас потерпеть такую занозу, чем брать там и искать кого-нибудь. Понимаете, о чем я, да? Хорошо. А что человек, в принципе, в жизни от вас скрывает? Давайте узнаем. Думаю, что будет еще один сюрприз. Вы сейчас, наверное, в шоке, обтекаете, сидите. Простите, я не хотела. Я не хотела. Хорошо. Так, вкладыш. Вкладыш не гадает. Двойка жезлов. Двойка жезлов показывает, что человек что-то запланировал на будущее. На самом деле у него есть план. Так, еще один вкладыш. Случайность. Это случайность, так бывает. Королева пентаклей. План по поводу, ну, скорее всего, если вы женщина, то по поводу вас. Какой-то план. Так, план по поводу вас. А что он по поводу вас планирует? Так, сейчас мы все узнаем. Что он запланировал? Отшельник. Отшельник. Так. Смотрите, как интересно. Может быть, этот человек думает, что вы в будущем должны постичь азы какого-то духовного развития. Может быть, вас нужно отвести куда-то, где занимаются духовным развитием, да? Звезда, видите, поездка. Да, получается, так и есть. Смотрите. Значит, двойка жезлов – это план на поездку. Королева пентаклей, женщина – это вы. Отшельник – это духовное развитие. Звезда – это сама поездка, дорога. Но и человек как думает? Если вы будете духовно развиваться, если вы съездите туда, куда он вас хочет отвезти, что-то вам показать, то после этого больше надежд на то, что ваши отношения будут более гармоничными, мирными, приятными, что ли. И вы как-то раскроетесь через эти отношения, и причем этот человек сам тоже раскроется. А дальше у нас идет башня. Башня показывает то, что разрушается какая-то одна ситуация в отношениях, и рождается совершенно другая ситуация. Король жезлов. Как будто бы человек хочет освободить вас от чьего-то влияния, какого-то мужчины. То есть ему нужно, чтобы вы что-то поняли. Может быть, на вас влиял в прошлом ваш отец, например, или какой-то бывший партнер, или брат, или еще кто-то. Человеку это явно не нравилось, потому что он подсознательно король мечей. Это значит, он довольно такой строгий человек, который действительно очень дорожит окружающими, да, и очень трудно пускает людей в свою жизнь. Если он вас пустил, то он вас уже не отпустит. И ему нужно, чтобы вы отпустили влияние какого-то мужчины. Или, если вы женщина, ваши мужские энергии, ваш командный голос, там, дух, да, вот это все, то, что вы там себя ведете как-то в приказном тоне или там что-то там говорите. Если вы духовному вырастаете, вы становитесь немножко другим человеком. И после этого двойка кубков. Мол, ага, вот после этого мы будем страстно и долго любить друг друга. У нас будет романтика в отношениях, чего сейчас невозможно, потому что мы как-то, вот я подсознательно с ней постоянно спорю, да, а мне это не дает возможности быть романтичным человеком. То есть король мечей на самом деле хочет растаять, но считает, что над вами надо потрудиться. Вот не над ним, а над вами надо потрудиться. Вот так вот. Короче, он скрывает внутри планы на ваш апгрейд. Но не внешний, что было бы гораздо более продуктивным, да? Если бы он вложил в вас деньги и сделал внешний апгрейд, а внутренний апгрейд, чтобы вы ему буквально не давали с вами внутренне спорить и ругаться и драться. Вот такой вот человечек с гнильцой, как говорится. Хорошо, идем мы к следующей позиции. Что скрывает человек, которого вы здесь загадали? И мы здесь видим начало.
Текущее состояние отношений – это умеренность. Что-то у нас все отношения сегодня какие-то вялотекущенко такое медленное, знаете, вот такое ощущение, что все как-то завяли, повяли, я не знаю, замолчали, что угодно, но только не развивают свои отношения, не делают их страстными, яркими, интересными, эмоциональными, а все такое вот какое-то вот оно застоявшееся. Что вы делаете? Мои дорогие, что вы делаете со своими отношениями? Чего понять не могу тут на природе. Вот птички, они... Вам только нужно посмотреть, как ведут отношения птички. Я имела возможность наблюдать, я живу в Германии. Здесь столько птичек, сколько вам во сне не снилось, если вы не живете в Германии. Так вот, женщина на велосипеде едет. Так вот, если бы вы видели, как ведут себя птички в отношениях, вы бы точно сделали свои отношения более яркими. А сейчас у вас умеренность. Это какая-то тягомотина, резина тянется в отношениях, время замедлилось, все плавно, все как кисель такой, знаете, вот у вас кисельные отношения совершенно, ничего не происходит, понимаете, ничего. Но если вдруг вы ссорились, если у вас была какая-то травма в этих отношениях, там расставание, раздор, то умеренность показывает, что вы потихоньку оба оттаиваете и можете в скором времени исцелить эти отношения или уже их исцелили и исцеляете, да? В процессе, может быть, такое находится у вас процесс. Хорошо. Если вы узнаете свои отношения, велотекущие, совершенно медленные, плавные, но в то же время, может быть, исцеляющиеся, давайте посмотрим, что скрывает этот человек от вас. Сейчас мы его выведем на чистую воду. Сейчас мы все про него узнаем. Да, может и нелицеприятное, может вам и не будет это приятно. Давайте посмотрим, какие чувства этот человек скрывает от вас в своем подсознании, сознании, я не знаю. Солнце. И я люблю тебя, он говорит, внутри себя. Я тебя обожаю. У меня к тебе и влечение, и страсти, и духовная привязанность. У меня к тебе все. Я тебя очень сильно люблю. Но солнце, как вы помните, содержит в себе символ только ребенка, лошади и самого солнца. Поэтому возможно такое, что у человека к вам какая-то не совсем взрослая любовь. Человек может быть на самом деле довольно эгоистичным. Любить в вас то, что вы любите в нем. Ну, бывает такое, что я люблю того, кто любит меня. Да? Если вдруг вы этого человека любите, обожаете, он точно вас души не чает только от того, что вы его любите, потому что вот моя прекрасная персона. Да? Если ее кто-то любит, конечно, я буду любить в ответ. Смотрите, какой я великодушный, прекрасный, не знаю, наверное, мужик, да? Вот. И солнце показывает, что у человека к вам очень светлые, но, возможно, не совсем ответственные детские чувства, но все-таки светлые, все-таки это любовь. Вот в его понимании он вас ужасно любит и подсознательно скрывает от вас эти чувства любви, то есть побольше бы высказывал о своих чувствах, побольше бы этот человек выражал свои эмоции. Так ведь нет, он это скрывает. Скрывает о том, как он сильно и светло вас любит. Да? Хорошо. Давайте посмотрим, а что еще он скрывает. Ну, уже как бы именно по факту тайны какой-то, да? Какой-то информации. Королева жезлов. Такая ведьма с черным котиком. Кстати, замечали, да? Что в разных колодах рисуют разные карты и все, но королеву жезлов чаще всего снабжают этим черным котом. Почему это делается? Потому что она черная ведьма, и у нее есть черный кот. Поэтому вот типа королева кубков у нас вся такая светлая, вся такая понимающая, да? А королева жезлов, она вся такая дерзкая, вся такая соперница, вся такая черная, вся такая с черным котом, такая ведьма. Любит она быть такой женщиной-вамп. Вот, так вот. Значит, скрывает он эту женщину, этот человек. А почему он ее скрывает? Что он там про нее скрывает? Король Пентаклей. Так, тут у нас уже женщина с мужчиной. Замужняя женщина? Да еще и злая. Черная ведьма. Замужняя? Интересно. Давайте еще посмотрим про нее информацию. Почему он про нее что-то скрывает? Что ему там надо, да? Колесо находится на расстоянии от того места, где вы все там живете. 8 жезлов. Что-то эта женщина от него хочет.
добивается чего-то. Пишет ему сообщение, звонит. Туз мечей. Она хочет пригвоздить его буквально к стенке. Она от него что-то требует. Прими решение, прими решение. Ты должен сделать вот это. Да? Должен вот это сделать. Женщина уже находится с мужчиной, но она очень злая. И она требует от него, от этого человека, чтобы он или приехал, или что-то выполнил, что он, может быть, когда-то пообещал. Понимаете? Туз кубков. Эта женщина действует очень на эмоции, да? Она может выражать кучу разных эмоций в связи с этим. Десятка кубков. Она связана с семьей этого человека. Может быть, это мама, сестра, там, не знаю, вот, или с каким-то коллективом, в котором человек когда-то раньше, допустим, работал. Вот. И, соответственно, эта женщина принадлежит к некому обществу, в котором этот человек был, вращался, или даже была его вообще женой, например. Или, может быть, у него с ней общий ребенок или еще что-то. Она от него прям очень сильно требует что-то. Она, может, даже выставила ему иск или счет, а человек вам об этом не сообщает. Видите, рыцарь мечей. Даже тот мужчина, который есть около этой женщины, скорее всего, нападает очень сильно словесно или даже не словесно и угрожает тому человеку, которого вы загадали. Вам нужно выяснить, что происходит. Как это повлияет на ваши отношения? Император. Ну, по крайней мере, если вы загадали мужчину, он берет за вас ответственность. То есть отношения все более серьезные, там, брачные и так далее. Девятка кубков. Отношения спокойные. Это не влияет на ваши отношения. Сами по себе отношения нет. То есть отношения от этого еще укрепляются, если вы его поддержите, в итоге узнаете, о чем речь, поддержите, еще укрепляются, чем разваливаются, например. Поэтому я бы сказала, перспективы здесь хорошие. Но то, что этого человека жмут сейчас и пытаются выбить из него что-то, это точно, это очень важно, потому что если вы можете ему помочь, это укрепит отношения, тем более, что человек вас любит, да, и вам нужно дальше продолжать отношения, буквально, не знаю, там, если вы еще не женаты, пожениться или там укрепить ваш брак, допустим. Поэтому карты здесь очень хорошие выпали. Ну, вот такой ответ у нас с вами по третьей позиции. Всем спасибо за внимание. Жду, что вы продолжите смотреть мой канал. Ставьте лайк этому видео, подписывайтесь, пишите темы, которые нужно сделать, да, на канале. А еще у меня сейчас включается акция. Если вы кидаете донат, вы можете заказать общий расклад на YouTube на ту тему, которую вы хотите. Я сделаю его на 3 позиции или даже по вашему желанию на 1 позицию, если вы становитесь спонсором канала или кидаете донат. Вот, вы можете тогда заказать тему расклада, и эта тема выйдет в ближайшее время. Если народу будет немножко, тема выйдет прямо в этот же день. А если народу будет очень много, ну, постепенно, там, в течение нескольких дней я сделаю расклад на эту тему. Поэтому обязательно участвуйте в этой замечательной акции. Она продлится недолго. Всем спасибо и до новых встреч!